Как можно поставить блокировки и снять ее. Сейчас машинка вот стирает. Чтобы дети не могли ничего сделать, нажимаете на кнопку и держите 5 секунд. Все, блокировка стала. Как бы ни крутить, машинка не будет никак реагировать. Но смотрите, чтобы обратно снять блокировку, видите, вот ключ мигает. Надо вернуть ее на исходное место. Если вы не знаете исходное место, то вы крутите постепенно, и когда вернете на то место, где стала блокировка, ключ уже не будет мигать. Нажимаете еще раз на 5 секунд. И все, ключ снят. Всем удачи.